набираться опыта. Также сама эта перспектива в том, что будут присылаться нам тренера, то есть предоставляться. Это тоже несовместимый опыт, который мы можем получать тут, так как учитывая, что мы ездим на некоторые тренировки раз в месяц, там два раза в месяц, когда игровой сезон в Одессу, чтобы там нас специалисты готовили. Что там есть академия, там есть база, тут нет ничего. То есть тут парни на энтузиазме, опять же те, которых уже, которые уже вызывали сборную страны. Те, которые имеют ну, нормальный опыт э, игр за одесские команды, mm -hmm. те и проводят тренировки то есть сейчас. Вот, грубо говоря, мы на энтузиазме вышли так, что дошли в высшей лиге до 1-2 финала. То есть, и играли потом матчи за третье место. Mm -hmm. есть мы в четверку лучших команд вошли. Сейчас предлагают нам играть в суперлиге. Но если мы справимся с инфраструктурой, то есть, найдем, будем играть, не найдем, ну, спорт будет... А перспективы похоронены, будут. А когда?